Ты понял? Пальчик. Ну, Пальчик вот так проверяем. Вот, проверяем. Все, вот туда. Проверяем. Вот так. Вот так. Вот так. Все проверил. И пальчик убираем. Типа так. И на себя чуть-чуть, да, не только? Чтобы вылипать. Вот так, да? Хорошо. Потому что первый раз. Первый раз на такой рыбалке. Первый раз на рыбалке вот так вот мне нравится. Надо подойти туда и сказать. Да, все было хорошо. Но смотрите, что с тыла у нас идет. Однако будет дождик. Мяч вроде бы что-то, да? Так вот. Племеша что-то клюет. А он сзади. Сзади большой клев наклевывается. Блин, наши дрова, я не знаю, куда девать теперь. Под машину. Ой, гремит. Не, эти тучи сейчас туда пойдут. Здесь дождя не будет, они туда пойдут. Да будет, он гремит. Как раз сейчас сюда пойдет. Ну, ладно. Будем выживать. Что будет? Будем выживать как можем. Ну что, друзья, на нас надвигается хреново туча. Грозовая. Да, сейчас что-то будет. Это вы все увидите. А мы Пока сюда. со столиком сидим. Да. В предчувствии вот этого самого интересного. Уже гремит, мы слышали, и сверкало. Не пройдет. Нормально все. Там идет. Ну так хорошо тут устроились. Рыбку даже не успели доесть. Но дрова спрятали под машину. Пока не все. Нормально, все. Так что костерок все равно будет. И дождь. Да. О, сверкнуло. Сейчас бабахнет, ребята. Все уехали, а мы как эти остались тут. У меня еще и О, слушайте. Да, здорово. Давно я под дождь не попадал. Мы с вами последний раз дядь Валеры попадали под дождь. С малого. Ну да. Что аж вы остановились на боковину. А я думаю, к чему сегодня дождь-то, блин? Тогда вообще ехать невозможно было. Блин. Ну вы остановились аж на боковину. Тиму дождь. Племешки выбрали. О, все, пошел. Да, это к племешу дождь. Мы пошли. Он, как с ним едем на рыбалку, обязательно дождь. Какой-то есть сейчас. Причем с грозой. Ну. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Да это еще не ой-ой, это нормально. Ай-яй, ой-ой. Ну, В блин, принципе, в дождь еще лучше ловится, говорят, рыба. ловится, но у нас нечем накрыться от дождя. Ой, мне в глаз попал. Ну что, друзья, дождь нас все-таки накрыл. Гидрометцентр оказался прав. Слышите, гремит все. Наш столик затапливает. С рыбкой. С рыбкой, ну, с нашей. Ой. Даже не знаю, как бы вылазку сделать, забрать рыбку-то сюда. Блин. Не, я сделаю, потому что она сейчас водой накроется. Да, накроется. Надо как-то ее вот это убирать. Раз, два, три, 4, 5, Вот такие у нас дела. Так. Смотрите все.
Обана, обана. Рыбку-то жалко. Да, рыбку спасли нашу вкусную. Черт, не знаю теперь, когда это все кончится. Часик. Ну, Два. ладно. У нас тут все залило уже. Все, я отключаюсь. Ой, вроде стихает. Расскажи, как тебе ощущения? Ощущения просто классные. Меня дядя научил реально рыбачить. Я уже давно не был на такой рыбалке. Ладно, дождик чуть-чуть подобломал, но ничего, ничего. Все будет в будущем. Я думаю, я с дядей буду не один раз ездить. Дождь прошел. Такой конкретный. Межбеги. Радость. И такая вот красота у нас. Тишина и красота восстановилась. Вообще прекрасно. Да ты чё? Ну ладно. Мука у нас намного. Так, у нас так все красиво. Здорово. Впереди у нас уха и костер. После дождя так тихо стало, свежо и вообще здорово. Сами видите. Племяш рад до ушей прям. Да, это не важно. Главное, так что ты счастлив. Счастлив очень. Вот такая вот красота у нас, ребята. Вообще так здорово после дождя стало. И люди приехали, да. То есть, ну, в общем, здорово у нас тут. Два. На два. Он на 2 хочет поймать, попробовать. Просто такая ситуация. Короче, он потерял оснастку, отстрелил, потом ее обратно поймал. Вот такая ситуация. Да, нам сказали, что тут на лодке ловят вот таких карасей. О, вот таких карасей ловят. Мы сюда и приехали, а ловим вот таких карасей. Зато мы пожарили своих карасей. Это было вкусно. Ребята. А еще у нас уха впереди. Так-то, на костре. Ну, не на костре. Треногу-то я забыл, опять же. На плитке будем варить. Красиво.
Бывают племеша. Мы это сейчас, Потом дядя скажет. мы это вкусим потом. Я вас оставляю. Я пошел рыбачить. Честно сказать, готовлю первый раз на природе. Что получится? То получится. Так. Честно сказать, первый раз на природе. Вообще первый раз давай. Вообще, ну, нет, вы готовил? На природе первый раз. Да, мошка доливает вообще, покусала всю голову. Сильно покусала. Ну, дождик прошел, влажный. Друзья, разводим костер. И уху готовим. Кепка ваша там. Все, и все, это просто. Смотрите, как старается. Чпок, чпок. Рыбу уже Чпок, третий чпок. раз почистил. Ну, рыбку почистил. Ну, такой хозяйственный у нас. Рыбка местная. Да. А у нас там костерчик загорается. Люди видят, не поймут. В общем, рыбу кидает он туда. О, видите, у него тут. О. Какой-то свой ритуал. Дядя потом скажет, что это за ритуал. Ты там, потом попробуй. Вкусим. Да. А пахнет? Пахнет. Да пока ничем не пахнет. Так, костерчик у нас там разгорается. Мы уховаются. Отдыхаем классно вообще. Супер. Я так уже не отдыхал лет 7. Да. Как я с армии пришел, я не отдыхал. Вот. Это уже прошло лет. Я пришел в 2009, ну вот уже посчитайте. Молодой человек на озере не отдыхал уже много 2009 лет. года. Ну, вот я его и вытащил на озеро. Вот так вот. Здорово вообще. Солнышко. Это что-то мечется непонятно, как будто у него клюет. Сейчас уху попробуем, так же, и посмотрим. Потом понюхаем. Сейчас он чувствует гипнотически. Ой, я думаю, сейчас даже совсем. Да, сейчас с того берега переплывать начнут. Мне так... Такой чувство надо было еще. Ё-моё, я лаврушку так забыл закинуть. Лаврушку надо было вообще с самого изначального места закинуть. Да-да, забыли мы про нее. Ё-моё. Ну ладно, не ругайся. Ну все, мы исправили свою ошибку, Да, кинули. мы лаврушку сейчас закинули. Нормально. Забыли про лаврушку. Ее надо было в самом начале. Перчик кидал? Это попозже. Это попозже. Ну-ка давай. Ну вот. Давай, открывай. Ну вот, что-то там где-то у меня получилось. Первый раз готовил, предупреждаю, Ну, первый сегодня раз. все первый раз. Ой, ребята. Смотрите. Нет, мы потом в дальнейшем еще
тарелочку положим. Сметаночка. Еще потом вот это вот зелень туда кинем. Нет, мы в тарелочку. А, в Сметаночку. тарелочку. Ага, ага. Так, так. Мгм. Вот, Ну запах. вот, Ну запах как? вот. Видали? Нет, надо Тут- сметаночку вот так вон ложечку и сверху зелень. Вот видали, какой он гурман, а? Ай-яй-яй. Ну ладно, сейчас мы Отключим. попробуем. на 5 минут.